Тактика и стратегия. В любом поединке это половина победы. Остальное мелочи. Но в бою нет мелочей, которые не важны. В схватке любая важная деталь – половина успеха. А таких деталей в ней масса. Вы слышите цитату, а это значит, что на канале Alex General вышел новый реплей. Всех приветствую и прошу внимания. Сегодня на карте Desolated District пройдет миррор пехотных генералов Китая. Справа под розовым цветом стартует Дрункл. Слева под красным цветом начинает Хохарт. После просмотра попрошу вас написать комментарий, поставить лайк. Те, кто не подписался, подписывайтесь и бейте в колокол. Если есть желающие поддержать проект материально, то в описании есть вся необходимая информация. Выражаю огромную благодарность за вашу поддержку. Итак, наконец произошло событие, которого мы так все ждали, а это старт мировой серии. Оба бойца из данного поединка отобрались на ВС. Жеребьевка состоялась, друг на друга они не попали, но сегодня они будут сражаться. Благодарю игрока Хохарт за предоставленный реплей. Надеюсь, мы увидим мясо. Итак, друзья, погнали, давайте смотреть. У нас сегодня ведь пехота. Начинается спам из казармы, 2 ракетчика плюс миниганер, снизу военный завод, естественно, оттуда выходит пост. Что же касаемо Дрункула, то у него есть Airfield, он готовится, спамит здесь пехоту, ждем Хеликс, и я так понимаю, что это будет атака, естественно, навряд ли это будет дефный Хеликс, я думаю, что будет все-таки Дрункул атаковать, а тем временем Хохарт ведет свой дозер в аккурат вот сюда, под вышку справа. Вполне возможно поставить здесь казармы и будет просто душить вот здесь сапплай, казарму, саппалтраки, выбивать дозер, опять же здесь есть. Можно очень много чего придумать на самом деле. Хорошая была бы казарма, ну посмотрим. Поехал пост от Хохарта вперед, также есть пост сверху, он сюда как раз таки рядом с вышкой, возможно будет стоять контролить момент захвата, но по всей видимости все-таки движется вперед и поехал пост. Слушайте, а тут... Да, тут Хеликс, еще один, я так понимаю, как раз таки для защиты. И один Хеликс пошел на базу к Хохарту. Так, пост подъехал. Хеликс начинает пробиваться. Ракетчиков тут, правда, всего лишь 3. И Хеликс отлетел. И один как раз таки залетает. Слушайте, под военный завод. И военный завод по справедливости сейчас Хохарта будет терять. Но он сам тем временем атакует. Пробивает электростанцию. Минус дозер. Так, Хеликс убил военный завод. И пробивается электростанция. Бьется сапплай. Здесь миниганер и ракетчик пытаются пост вскрыть, но там подъезжает второй. Пост все-таки вскрывается, правда, слушайте. А Хеликс тем временем летит дальше и пробивает казарму. Там строится вторая, но я думаю, что просто сейчас убьют дозер. Да, на 99% всего лишь не достроилась казарма. Уничтожается Airfield, электростанция пока жива. Пробивается сапплай. Сапплай минус. Идет пехота от Дрункула вперед. Ну там очень много пехоты на самом деле у Хохарта. Но я не вижу... Есть миниганеры. Так что можно сопротивляться. В принципе, Дрункул тем временем высаживается. Хеликс, правда, падает. Можно бить сапплай. Так, тем временем здесь ракетчик. Хохарт, как я и говорил, ставит казарму и электростанцию. Возможно, это уже такая плановая перестройка, потому что мейн просто выносят наглухо. Уничтожается электростанция, сапплай был потерян Дрункулом. Хохарт прет. И прет достаточно уверенно. На пути военный завод, казарма и сапплай. Это все, что есть сейчас у Дрункула. Есть еще и дозер, кстати говоря. Последний, на минуточку. Так, ну и пехота у Дрункула идет вперед уничтожать последний сапплай Хохарту. Хохарту, мне кажется, нужно предпринимать попытку захвата вышки, иначе можно просто остаться без экономики. Тем временем Хеликс, каленый, который оставался на базе, летать. Слушайте, минус военный завод Дрункулу. Хохарт, что ты творишь, чертяга? Осталось всего лишь 2 здания. Перестраивается электростанция, но благо Дрункул хотя бы еще на сапплай здесь добывает. Вообще неплохо было бы дроп-зону захватить. У пехотника там падает БТР. Но мы все называем его труповоз. Там миниганеров куча, поэтому была бы очень хорошая такая защита, либо атака этим труповозом. Опять же, почему бы и нет? В принципе, нельзя такими вещами, мне кажется, в инфантри мирроре пренебрегать. Хеликс каленый прилетел на базу к Хохарту. Ну как бывшую базу, тут только бункер остался. Здесь гоняется пехота друг за другом. И ракетчик остановился. Я так понимаю, что будет здесь контролировать дозер, который приедет, просто ставя здесь ресурсный центр. Но дозер пока стоит, причем такая якобы коробка. Но тогда надо было хотя бы сапплай заминировать. Ну, казарму, военный завод минировать как бы, наверное, не стоит, потому что туда постоянный спам идет. А вот сапплай, что тут? Что тут, по сути, спамить? 2 саппалтрака на месте, поэтому можно просто учить мины и пускай дозер здесь стоит, и попробуй ты к нему еще подойди, на самом деле.
Так, ну ракетчик, кстати говоря, вот интересно, вот посмотрите, вот стоит ракетчик, вот и дозер-то. Дозер на пути, а тут миниганер, которого Дрункл, видимо, как-то так не законтролил. Надо убивать этого ракетчика, он уже надавал здесь по дозеру. Здесь с ракетчиком также погоня идет, но вот сейчас все-таки да, удастся ракетчика отменить. Ну дозер-то каленый, а там пост. А там пост, который идет вперед, но его сразу же в ловушку берет пехота, и не удается до дозером-то подобраться. Ай-яй-яй-яй-яй, вся пехота легла, дозер жив, поехал ставить филд. Тут тем временем, почему Дрункл отступил? Вот мне непонятно, ведь можно было бы пробивать этого ракетчика. Почему? А там есть миниганер? Нет, тут нет миниганера. Но все равно таким количеством ракетчиков можно было бы убить ракетчика Хохарту. А вот он вдруг сейчас вот возьмет и убьет вот этот вот самый последний дозер. Ну тут есть миниганер. Кстати говоря, что по вышкам. Ну вот захват Дрункл делает центральной вышки. Пошел захватывать еще одну вышку слева. Сверху Хохарт. Вышка есть. Ну конечно, а с чего еще? По сути-то добывать только с вышки. Спам-то идет, понятное дело. Опять поехал пост. А ракетчик-то идет. Ракетчик-то идет за дозером, но там есть труповоз, но он пустой. Давить надо, давить ракетчика надо. Живой еще дозер, надо строить срочно филд и чинить Хеликса. Что еще остается там? Ну там тем временем едет пост, а Беттер-то пустой, пехота не успевает. Хеликс падает, все. Хеликс падает, дозер там бедолага каленый, нужно срочно его уводить, но успеет ли он убежать, чаить бы не помешало. Дрункл, пробивается еще и военный завод, практически полностью был уничтожен, и дозер минус, все, нет больше дозеров у Дрункла. Хохарт красава, пробивает здесь филд, все, но он и не был достроен, в принципе, ну каркас похоже, что Дрункл сам отменил. А военный завод практически, кстати, получал там до 0, можно сказать, его можно уже вышибать полностью. Так, а здесь миниганер от Хохарта. Я так понимаю, сейчас перестрелка будет с трехлучковым, но вот так вот раз на раз навряд ли получится его убить. Надо садить в юрту. Да, чем, в принципе, Хохарт-то и занимается. Вот у него бежит миниганер, сел, ну и все, теперь можно перестреливаться. Миниганер под защитой. И все, убийство. Так, тут тем временем пост продолжает бодаться с таким огромным количеством пехоты. Военный завод потерян, все. У Дрункла остается только казарма. Больше спамить нечего, но тут так много пехоты. И если, в принципе, ее всю бросить вот сюда, то можно Хохарта смело выносить. Дракон поехал вперед от Хохарта. Пост каленый отступает, за ним гоняется пехота. Так, розжиг начался. Но, 4, 5, 6. 6 пехотинцев были потеряны на этом танке-драконе. Так, тем временем перезахват, я так понимаю. Да, Хохарт вышку себе берет в актив. Ну, а слева, слушайте, а тут так до сих пор и Дрункл-то и не захватил. Так, ну пост каков, он до сих пор жив, слушайте, перестрелка. Перестрелка идет, пехота перестреливается между собой. Ну вот, миниганер-то живой у Хохарта здесь. Ну там так много, просто посмотрите, какая рота солдат бежит и на рассвете вперед, как Любэ поет. И минус миниганер. Пост-то уже вскроет его, ну наконец-то. И ракетчики все полегли, бедолаги. Да, отбился Дрункл вроде бы как, но строить нечем. Завода нет, осталось только казарма и сапплай. У Хохарта хотя бы дозер есть, но у него с экономикой, конечно. Ну хотя 2 вышки. 2 вышки против одного сапплая, в принципе, нормально, на мой взгляд. Дракон поехал, ну вот что палить, ну вот казарму бы спалить. Но дракон попадает в ловушку и все, дракон минус. Так, миниганер тем временем у Хохарта пошел вперед. Слушайте, все-таки наконец-то Дрункл себе захватил вышку в актив. Так, ну я так понимаю, штурм. И наконец-то захват дроп-зоны. Еще бы не помешало бы вот эту бы захватить, почему бы и нет. Тогда 2 труповоза за раз будут падать. Дракон опять выкатился у Хохарта. Что будет палить, пехоту или дроп-зону? Ну хотя он до дроп-зоны пока доедет, уже к дракону придет конец. И минус дракон вообще без потерь. Слушайте, вот тут какой-то как типа недоконтроль, что ли, я не знаю прям даже. Так, а миниганер, похоже, был потерян. Да, вот здесь уже как раз-таки Дрункл побеждает в этой дуэли. Ну и посмотрите, просто сколько пехоты, а здесь в бункере, ну так мало. Да там вообще уже ничего нет. Хохарт просто высадился и засаживается уже, скажем так, в родной свой бункер. И ставит командный центр, ведь у него есть 3-й ранг. У Дрункла-то тоже 3-й ранг есть. Но ему строить командный центр нечем, у него нет повышения. А вот Хохарта-то они появятся, а там всего лишь 2 здания. 2 здания, ну тут такой огромный спам пехоты просто прибежал разбивать последние здания Хохарта. Успеет ли он достроить этот самый КЦ, чтобы забрать эту игру? Сейчас мы с вами, конечно же, увидим, и начинается распродажа.
Начинается распродажа, и получается, что осталась здесь только электростанция, но Хокарт ее не продает. Почему? Потому что сразу же строительство замедлится. Смотрите-ка, пехота разделилась вроде бы как. Да, перезахват вышки, видимо, будет. И пробивается электростанция. КЦ осталось 10% буквально достроить. 5, 4, 3, 2, 1. Есть командный центр. Нужно срочно запускать повышение и уничтожать соперника. Срочно, Хокарт, запускай. Ковровая бомбардировка пошла вперед. Тем временем пехота наступает на командник. Дозер прячется и ставит электростанцию. Ковровка, 2 здания за раз. Ну-ка, ну-ка. Только казарма, но остался саплай, но летит арт-удар, и пехота почему-то отступила, не стала бить КЦ, и арт-удар прилетает на саплай, и все. Хокарт побеждает. Воистину прекрасно. Прекрасный реплей, просто. Ух, какого жару задали бойцы. Молодцы, красавцы просто. Ух, шикарно. Итак, напоследок. Значит, по сетке мировой серии Дрункл вышел на Кипей Какаши, а Хокарт на Сатаника. Судя по тому, как сетка расположилась, по-моему, не встретятся бойцы друг с другом в рамках мировой серии. Но что касаемо Хокарта, то в следующем раунде, если Скуба, конечно же, доберется, то Хокарт попадает-то на него. И я думаю, что для Хокарта это будет, ну, такой серьезный достаточно соперник. Скуба, насколько я знаю, эксперт в мире генералов, а может быть даже и мастер, но нужно проверить эту информацию, но тем не менее, бой я не думаю, что будет легким, и мне будет интересно за этим понаблюдать, и я думаю, что будет интересно смотреть и вам, дорогие друзья, ну, естественно, в будущем мы это увидим. Ну а на сегодня это все, всем спасибо за просмотр, с вами был Генерал Алекс, и помните, что всегда из любой ситуации есть выход.